Привет! Меня зовут Миша. Это я. Я живу в Евпатории, самом солнечном городе Крыма. Здесь на горизонте ласковое море встречается с лазурным и безоблачным небом. Я люблю свой город. А еще я люблю читать. Моя библиотека названа в честь великого космонавта. Сюда я прихожу за самыми интересными книжками. Мне очень нравятся виртуальные путешествия по разным странам, в которых можно поучаствовать в интернет-центре. Мои самые любимые книжки про удивительные приключения Гарри Поттера, где много волшебства и магии. Я бы хотел на один день стать добрым чародеем. Победить чудище небывалое Поиграть в кубики, Ну и наколдовать себе много-много конфет А еще я люблю играть в театрализованных постановках в открытии недели детского чтения я был маленьким принцем. А это мои родители. Они тоже любят ходить в библиотеку самую красивую в нашем городе. А это моя бабушка. Она учится в университете для бабушек. Все вместе они посещают библиотечные курсы компьютерной грамотности. Когда я вырасту, я стану президентом и дам указ, чтобы каждый день во все библиотеки прямо из типографии отправлялись новые, красивые, интересные, добрые книжки, и чтобы в моем городе всегда светило солнце знаний и мудрости.